Всім доброго дня! Вас вітає місто Харків. Сегодня у нас 23 декабря 2024 года. И сегодня у нас небольшая тема про крышу. Нам сегодня закончили 300 квадратов крыши. Мы становились на софинансирование с городом. Значит, 3% от суммы мы платили, это 29 тысяч, и все остальное финансировал, город. Я снимаю для тех жильцов, которые не верят, что у нас в войну можем перекрывать крышу вместе с городом. Для тех председателей, которые тоже потеряли всю надежду и не хватает финансирования, чтобы что-то делать. Я считаю, это очень выгодная программа. Город нам дает программу не только на кровлю, на лифты, на трубы, водопровода, отопление. Даже в войну, в такое время, очень проблемное, неспокойное. Некоторые мне, конечно, говорили, жильцы, а зачем это все делать? Война, а вдруг что-то с домом, а вдруг что-то с крышей. Но я не могу оставить тех людей, жильцов, которые сейчас проживают на верхних этажах, у них постоянно течет крыша. И как оказалось, у нас крыша течет еще, наверное, 20 лет, может даже больше. Были участки, которые не были перекрыты вообще. Вот у нас дом 92 года, не была крыша перекрыта. Были большие участки, до сих пор сейчас они остаются. Я сейчас вам показываю, мы перекрыли только 300 квадратов первого подъезда. Еще там остался небольшой кусок там, возле выхода. Там не перекрыт вообще кусок, никогда не был. И вот здесь вот у нас остался 200 квадратов. Да, я знаю, многие скажут, надо всю крышу перекрывать. У нас есть такие жильцы, которые мне возмущались, надо всю крышу. Да я не против. Самое главное, чтобы было на расчетном счете были деньги. И город, насколько нам мог выделить. Считали нам в том году, в феврале месяце, мне посчитали 510 квадратов. Это от высшей точки, от высокой точки. Это у нас лифтовая и вытяжка вот до вот этой вот точки. Это у нас гребень, это у нас середина дома. Но финансирование нам выделили всего лишь на 300 квадратов. Я считаю, это тоже очень хорошо. Мы перекрыли 5 квартир. Осталось у нас 3 квартиры. Немножко мне там латки ребята я попросила, они прорабы, чтобы мне подзалатали, чтобы не было течи, чтобы мы хотя бы осень и весну пережили. И нужно становиться опять на программу на следующий год. Тут осталось 200 квадратов, повторюсь. Их тоже надо перекрыть, потому что состыковки вот здесь вот, конечно, это неправильно. Так неправильно перекрывать, но я очень настаивала, хотя бы этот кусок у нас очень сильно аварийный. Мы уже надоело нам жить с тазиками, выливать это все. И как только сезон дождей, мы с тазиками опять живем на крыше, вернее, на тех этаже. Значит, вот такая вот работа была проделана. Я считаю, это очень большая работа. Да, нам ее дали, конечно, финансирование, программу. Начали, какие-то движения были в октябре, хотя мы оплатили еще летом все. Наша часть была оплачена, все, но город посчитал только с октября дать. Там у нас были небольшие непонятки с одними прорабами. Все разрешили, дали нам ребят получше. Я считаю, что, в принципе, ребята, конечно, им тяжело было все это работать. То снег, то дождь, то снег, то дождь. Должно быть, это все высохло, высохнуть должно было, все это по-сухому. И на этом спасибо городу.
потому что у нас по городу очень много прилетов. И, конечно же, надо убирать проблемы тех домов, которые более проблемные. Ну, вот так вот. Хотела с вами поделиться. В этом году, наверное, это мое последнее видео будет. Еще много работы по городу. Сейчас накапливаем деньги на расчетном счете, чтобы двигаться дальше. С отоплением, надо менять трубы отопления. Ну, много работы. Еще козырьки надо перекрывать, которые никогда в жизни не перекрывались. И сейчас они разрушаются. Вот тревога включилась по городу. Что-то опять летит. Ну, вот так вот у нас все сделано. Все, всего всем хорошего, мира, добра всем. И, конечно же, побыстрее окончания войны. Всем всего доброго, до свидания, до скорых встреч в новом году. Верим в ЗСУ, ребята молодцы, отстаивают нашу Украину. Слава ЗСУ, слава ребятам. До побачення, до скорих встреч.